Сегодня на ремонт попал робот-пылесос Xiaomi. У него такая проблема, что он не разговаривает. Должен говорить выключение сейчас, потом включение. Ну, из динамика такой небольшой писк, но звука никакого нет. Вот там динамичек. Ну, я думаю, что все дело, скорее всего, в прошивке, которая находится на вот этой виндбурговской микросхеме. Ну, а это мультиконтроллер. Он заменяет и процессор, сразу кеширует память там, и так далее, короче. Вот такая вот. А здесь у нас тоже Xiaomi-шный робот, но у него не работает двигатель. Ну как, он жужжит постоянно. Тоже сейчас разбираться буду, поплатишь и беды.